Всем привет, ребята. Вольво собрали. Козлика туда убрали. Думали тест драйв сделать. Но надо аккумулятор заряжать. И без аккумулятора тут еще одна проблема. Я про этот провод, тут груша была. Мы удалили ее. Крышку еще пришлось бушную купил поменять. Тут было силиконом замазано. У нас такое подозрение, что тут воздух засасывало. И тут штекер тоже был силиконом замазан. И через прозрачную было видно, что постоянно воздух. Там потому, наверное, эту грушу ставили, что на холодный плохой запуск. Так, и у нас где она тут? Вот, ампутировали эту, убрали. Но использовали потом, чтобы подкачать туда в бачок. Топливо подкачали потом. Не было канистры, что залить дизель. Вот эта крышка. Ее убрали. И брушную там недорогую купил, поставил. Ну и сейчас будем ждать тогда, когда аккумулятор зарядится, и будем пробовать запускать. Всем привет, ребята. Volvo V50, 2-литровый дизель. Ну, сцепление мы там поменяли, все собрали. Но машину завести не можем. Так, мы эту крышку бушную я купил. Весь корпус, ну только крышку поменяли. Тут силиконом был замазан. Тут крышку поставили, чтобы этот штекер одевался. Тут была груша встроена, грушу убрали. Просто такое временное пока соединение сделали. Тут, где вставляется, тоже хомутик поставили, как-то свободно ходит, не нравилось нам. Ну, подключили компьютер виду, но ошибки никакие серьезные не показывают. Там какие-то простые ошибочки, которые вообще никакой связи не имеют к проблемам, что запуска нету. И да, будем думать, что делать. Как бы подозрение, что этот насос высокого давления, что может некорректно работает. Пробовали заводить тут по несколько раз. Ну, сейчас аккумулятор надо опять заряжать. Зарядку ставить. И пробовали запускать. Тут и пузырьки водяные как бы ушли потом. Взяли тут форсунки, болтик открутили. Воздух вышел, солярка пошла. Ну, еще с другой стороны тут тоже пошла. Закрутили обратно, но все равно машина не заводится. Где-то что-то не работает. Будем искать причину. Так что пробный заезд для проверки коробки откладывается пока. Всем пока.